В Махачкале неизвестные напали на экипаж полиции. По предварительным данным, в ходе нападения погибли трое полицейских. Двое нападавших были ликвидированы ответным огнем. Стоит отметить, что это не первое нападение в Дагестане на полицейских за последнее время. Например, в июне прошлого года случилось нападение на синагогу и церковь в Дербенте, а также на православный храм и пост ДПС в Махачкале. Тогда пострадало больше 15 человек. В феврале этого года трое мужчин напали на полицейского и произвели в него несколько выстрелов. Полицейского ранило. О том, что вообще происходит в Дагестане, поговорим с журналистом Закиром Магомедовым. Закир, здравствуйте. Здравствуйте. Ну вот, понятно, что пока что рано делать какие-то версии, предполагать, кто нападавший, но мы видим, что в Дагестане уже достаточно длительное время проходят нападения на полицейских. Кто вообще за этим зачастую стоит? Есть ли какая-то централизованная сила, которая этим занимается? Или тяжело говорить о том, что есть какой-то определенный координатор у этих вот атак? Говорить о том, что кто-то определенно за этим стоит, пока невозможно. Во-первых, никто на себя ответственности за эти нападения не брал. Во-вторых, не все эти нападения друг на друга похожи. То нападение, которое совсем недавно было, по пару недель назад, что опять это было так же, как остановили машину, пытались проверить документы. Это в Дербенте что было. Практически уже каждый месяц происходит что-то подобное, связанное с нападением на полицейских. Это, конечно же, напоминает условные там пятый год, седьмой и далее, когда такие нападения были, скажем, обычной частью жизни в Дагестане. И я могу пока что сказать только одно. Власти не понимают и не знают, что с этим делать. Потому что очевидно, с одной стороны, что какой-то рост подполья в регионе есть, с другой стороны, непонятно, как с этим бороться, потому что борьба с терроризмом в Дагестане, она всегда была борьба за бюджеты. Различные управления, входящие там и в состав МВД, и в прокуратуре, и в Следственный комитет, у них у всех там были установки на борьбу с терроризмом. Было очень много так называемых рамочно-полочных дел, когда возбуждались дела по терроризму совершенно непонятные, совершенно и отношения людей, которые вообще никоим образом не имеют отношения к терроризму. Одно дело, знаете ли, возбуждать уголовные дела о терроризме против активистов, как, например, случилось с Мурадом Атаевым, который был представителем штаба Навального в Дагестане. Власти не говорят о том, кто за ними стоит. Какие-то радикальные группировки, какие-то террористы. Все потому, что они пытаются не упоминать тоже исламское государство, как будто бы его победили, что его нет. Но при этом, если посмотреть там на различные сайты, на различные паблики, не форумы, паблики, то иногда мы видим упоминание того же ИГИЛа Харасан. Это то более радикальное крыло, если так можно выразиться, исламского государства, которое осталось в Афганистане, которое против талиба выступает. И, возможно, они какую-то причастность к тем процессам и событиям, происходящим в Дагестане, имеют. Прямых доказательств этому нет. Но есть какие-то, скажем так, а, косвенные доказательства этому. Вообще понятно, что в регионе, где в целом стабильная политическая обстановка, экономическая, социальная, таких вот вещей не происходит. Как бы вы могли прокомментировать, какая сейчас социальная обстановка в Дагестане? Действительно ли там, мы вот слышим новости про то, что там очень плохая экономическая обстановка, действительно ли там растет социальное напряжение, и вот людей, которые занимаются вот такими вот террористическими актами, становится все больше? И я с вами в корне не согласен с тем, что такие истории не происходят в регионах, где социальная обстановка какая-то другая. Я не думаю, что в каком-нибудь условном регионе, скажем так, русском, центральном, каких-то регионах, что там ситуация социальная более стабильна, чем в Дагестане. Наоборот, сейчас в Дагестане наблюдается за последние годы рост туризма высокий, а наоборот, там какие-то экономические показатели, можно даже сказать, улучшились. При этом, конечно, число людей, которые живут за чертой бедности, уровень теневой экономики, всего этого, он достаточно большой. И, опять же, а, приплетать терроризм к тому, что люди бедно живут, или приплетать к тому, что есть какая-то большая социальная несправедливость, и именно из-за этого идут к терроризму, а это неправильно, это не так. Я не знаю, миллионный раз хочу просто сказать, те люди, которые устроили
ту акцию в прошлом году в Дагестане, о нападении на синагогу, нападении на полицейских, нападении на храмы. Извините, это были люди не из бедных семей, это даже были родственники чиновников, это люди, которые при деньгах были. Вы же, наверное, сами видели кадры, когда арестовали бывшего главу района Сергея Калинского, какой у него там не дом, не хором, у него там целый замок. И говорить о том, что люди берутся за оружие, что потому что они бедные или потому что у них там не было какой-то карьеры или социальной лестницы, это в корне неправильно. Тут совсем другие э, причины могут быть абсолютно. Какой-то одной из причин такая социальная неустроенность, да, возможно, но в целом тут скорее об идеологии. Мгм. Ну, я просто как раз-таки экспонировал тот опыт, который в России происходит, что на войну с Украиной в большей степени вытаскивают из бедных, из незащищенных слоев наших сограждан. Поэтому мне показалось, что, возможно, какая-то корреляция есть. В любом случае, Закир, большое спасибо, что пришли и прокомментировали эту атаку сегодняшнюю. С нами был журналист Закир Магомедов. А вас, дорогие друзья, я попрошу поставить лайк, поделиться этим роликом и, конечно же, подписываться на канал «Популярная политика», чтобы оставаться в курсе всех последних новостей.